Драгоценные мои, приветствую! Давайте посмотрим. Стучит, гремит, двери открывает. Подумайте о себе и поставьте лайк для энергообмена. Итак, стучит. Здесь какая-то финансовая устойчивость. Гремит. Вы здесь человек стабильный. Но здесь все говорит нам о деньгах, о поступлениях. Это может быть наследство. Если девушка, вы стабилизируетесь финансово, если смотрит меня мужчина, у вас тоже здесь поступления. Двери открывают, какая-то победа, скорее всего, связана здесь именно с деньгами, с бумагами. А вообще вы победителем становитесь по жизни. Да, у кого-то какая-то сфера не получалась, все в итоге получится. Шестерка жезлов очень хорошая карта